прошлых выпусках я нашел место для лесного лагеря и начал его обустройство. Готовил и устанавливал жерди для навеса и лежака, лежак застелил лапником. Подготовил дрова для костра типа надья и приготовил вкусное блюдо на углях – жаркое с овощами. А сегодня новый, не менее интересный выпуск. Друзья, рад приветствовать всех. Иду к своему лагерю. Я хочу сегодня переночевать в своем построенном лагере. Сегодня протаяла вся дорога до лагеря. Вон можно видеть, какие лужи. Смотрите это видео полностью. Я думаю, сегодня меня ждут невероятные приключения. Все, привязал я все жерди. Хочу застелить навес. В качестве настила для кровли я буду использовать пленку. У меня ее 3 на 4 метра. Вот такой кусок пленки у меня. Не очень тонкая и не очень толстая. 40 микрометров написано. Меня многие спрашивают, почему пленка, почему не тент. Ну, во-первых, тент это другая тема. Во-вторых, у пленки есть несколько преимуществ. Она дешева в сравнении с тентом. И вполне может служить не один раз. Во-вторых, в ней светло, в отличие от тента. То есть под навесом из пленки светло. Она не пропускает тепло совсем. И в-четвертых, легкая по сравнению с тентом. Вот я ее взял, она ничего не весит. Она не пропускает воду 100%, в отличие от тента, который рано или поздно протечет. Но из минусов, конечно, уголек искра попала, прожглось. Подтыкаю под жерди вдвое пленку и ставлю на нее жерди. Поевали бревнами боковушки сейчас. Вот так, стаймя. Друзья, я решил боковушку тут пока не закрывать. У меня как бы здесь вход, дверь. И поэтому уже на ночь закрою, чтобы мне не дуло там. Ну вот так вот это выглядит издалека. Пока не стемнело, мне надо немножко расчистить здесь вот эти завалы. Заодно будут дрова. Немного подрасчистил окрестности. Это вот оставил, это буду потихоньку брать, это сухие, вот это как раз порох. Вот. А палочки вот эти оставил некоторые. Здесь уже вот водой пропитанная почва, чтобы ее слишком не развозило. Это, как говорится, неприкосновенный запас на ночь.
Небольшое ЧП. У меня сломался штатив. Нашел такую рогатульку. И вместо штатива будем использовать. У меня новый штатив. Конечно, не очень он удобный, но лучше, чем с руки снимать. Хотя бы. И удобно ставить. Сейчас 4 колышка невысокие, где-то по полметра нахожу. Такой интересный способ заточки кольев, когда ножик не очень острый, а заточить кол надо. Вот эту часть нам надо заострить. Вот. Вполне себе колышко. Здесь можно доработать уже ножом. Вот, пожалуйста. Я усовершенствовал этот способ. Если есть пилка, вот так по диаметру надпиливаем. Ну, вот, допустим, так. Вот так напилили, прям по диаметру вот здесь. И то же самое начинаем делать, без всякой тут лишних манипуляций. Два кола готово. Друзья, сейчас хочу постелить здесь лапник, вот хотя бы около лежанки, чтобы когда вставать, ноги не так в воду опускались. Вода, земля как губка, пропитанная водой. Вон. Наверное, слышно. Какие участвуют ингредиенты? Это мясо курицы, филе, без всяких приправ, без всяких рассолов, луковица, 4 картошки и пол моркови. Все это заворачиваем в фольгу. Получается восхитительное блюдо. Вот у нас все лежит на фольге. Пилочку. Можно немного перемешать. Запаковываем получше. Я делаю обычно в 2 фольги. Вот так. Можно класть. Засекаем где-то полчаса. Сейчас будем ужинать. Уже чувствую, там все практически готово. К чаю бутербродик приготовлю. Решил пока чайку попить. Пока там готовится еще минут 15. Одна рогатулинка, не сажаю на нее, а поддерживаю хлеб. Вторую протыкаю. Достаем наше блюдо. Сейчас буду пробовать. Подгорел немного лучок. Но это не страшно. Лук не самое главное. Ну все, всем приятного аппетита. Дома такого даже духовки не приготовишь. Если что-то похожее сделаешь, все равно не так вкусно, как на природе.
Приступаю я к установке надьи. Все, больше не надо. Примерно метр от лежака надья будет. Так. Внизу растопку сосновых веток. В общем, запаливаю низ. Вот так вот вложу дров по всей длине, по всей плоскости колышков. Сейчас их запалю и сверху уже блинок кладу первый. Запаливаю низ. Хорошо запаливаю, чтобы не потухло. Чтобы не пришлось снимать это все потом. Колья сырые, что ничего не будет. Хочу показать. Вот надья начинает потихоньку тлеть. За счет этого вырабатывается тепло. И будет тлеть вот этого бревнышка, мне хватит часа не 4-5. Бревно сантиметров 10 здесь в диаметре. А если хотим огонь там для приготовления или для чего, вот берем вот так. Берем и раздуваем. Теперь она заработала в режиме горения. Но так она прогорит намного быстрее, если остановить на ночь. Ну что, друзья, пора спать. Чуть позже я проснусь, поставил будильник. Спать я буду на спальнике и на коврике. Внизу холод, от земли больше, чем с воздуха. Нормально. Лёет вот так вот. Сейчас что-нибудь подложу немножко. Ох, ну хорошо, на лесной кровати прям ощущается, прям холода нету. Все-таки настил это большое дело. Проснулся, время 3:30, пытаюсь развести огонь. Что-то холодновато. Собрал кое-как углей каких-то. Кусок бересты сейчас. Доброе утро, друзья. Опять как-то экстремально все получилось. Надья постоянно тухла. Раза 4 я, наверное, с 12 ночи вставал. И настил, кстати, жестковатый, конечно. Еще лапника раза в 2 надо больше. Вот одно бревно еще даже не договорило. Вот что значит режим тления. Если у кого-то есть вопросы, задавайте их в комментариях по поводу надьи. Кому понравилось это видео, моя ночевка, как обычно, ставьте лайк. Не забывайте ставить комментарии, оставлять. Всем пока, я выдвигаюсь в путь. Увидимся, до скорых встреч.